Малфурион и Джайна! Не стоило напрашиваться. Я должен защитить природу. Прошу прощения. Я мечтаю быть похожей на тебя. Заклинание, меч, бла-бла-бла. Это абзац какой-то. Я готов, а я не готов. Но... Так, сейчас надо юзать хил. Фигилку. Штыгим. Так вот. Приколюху замутим, так не то. У меня есть большая пушка. Природы. Передай мне
тангенциальный прощальник. Овца? Бим. Так. Ну, поиграйся. Овца. По-любому. Но это хотя бы будет вторая потраченная овца. Читерская херь какая-то. Я должен атаковать провокатор. Дракончики. Да Никзе, хорошо, наверное, подойдет под этого. Под траву под какого-нибудь. Который типа всем сразу он дает, и он типа такие бам-бам-бам. Я орудие богини. Давай засуетить все дракончиков. А чё так? Надо было суетить дракончиков. Какая-то хрень стоит, да, я это по-моему надо было вызывать этого, то и бафать. Бафать. Во имя природы. Я этим займусь. Найса. Еще и Хекс приходит, я вообще дико угораю и ливаю. Я мечтаю быть похожей на тебя. Ну
Да, придется эту подругу засветить. А временно подумать. Как мне нанести удар? Имя природы. Я еще полагаю. Кого-то провокацию ты там сделал. Ни на кого. Так, так 4, и так 4 получится. Но я засветил чувака, если сделаю так. Я сейчас руки накидывать могу, у меня козырь. Лежит козырь. Держись. О, его-то мы и ждали. Плохо. Никто не войдет. Не зря я оставил. Че, подруга? Сейчас играем в казино, кому фартанет, кому нет. Мне бы еще провокатор не помешал. У меня есть большая. Так, значит. Окей. Это типа, чтобы я засветился в пушкаря. Да, я так и сделаю. Я не уйду. Так, теперь у меня 8-10. Потихоньку равняемся. Они даже не узнают, что у тебя было. Так. 5-10. 4-10. Не, подруга, мы еще с тобой поиграем. Во имя природы. 5-7. Еще потная катка, ее надо будет выложить. Еще рывок, да? Нет. Так, вы получаете постельку с толмами. Плюс 2 к атаке до конца хода. Во имя природы. Так, 4-5. Теперь подруга, у тебя ХП меньше, чем у меня. Так, рвок, тоже неприятно. Неплохо сыграно. Во имя природы. Один выстрел, один. Все, блин, хотя я тебя мог за 4 хода разложить. Неплохо сыграно. Спасибо тебе. Во имя природы. Yeah! У меня скоро кончится карта. Солети.
О, золотой буйный рост, отлично. Так, одна победа проиграна. Еще одно существо уничтожить. Так, надо, наверное, прервать трансляцию и выложить на YouTube вот эту каточку потную.